Привет, ребята! Сегодня мы вместе с самыми маленькими художниками нарисуем море, домики и лодочку. Берем кисточку пошире и смешиваем голубой цвет для моря. Выкладываем на палитру белую краску. И добавляем немножко синего. Хорошенечко размешиваем, добавляем капельку воды и проводим линию моря. Закрашиваем нижнюю часть листочка. Хорошенько прокрасьте края листа. Промываем кисточку. Вытираем о краешек стаканчика. И снова выкладываем на палитру белый цвет. Добавляем в беленький чуть-чуть черного, чтобы у нас получился серый цвет. Этим цветом рисуем набережную. Промываем кисть. Снова выкладываем на палитру белую красочку. И добавляем капельку синего. И начинаем закрашивать небо. Даем нашему рисунку просохнуть. Выкладываем на палитру синий цвет. Побольше выкладываем красочки. Берем зубную щетку. И делаем вот такие волны. Сначала накладываем темные волны, потом добавим светленькие.
промываю кисточку и добавляю в голубенький много белого. Смешиваю светлый цвет и добавляю светлые волны. Наше море готово. Промываем кисть. Берем кисточку потоньше. Смешиваем светлый с серым. И выделяем край набережной. Кисть промываем и меняем водичку. Поменяли водичку. Промыли еще раз кисточку. И набираем красный цвет. Красным цветом намечаем силуэт домика. Все домики на нашей набережной будут яркими и разноцветными. Кисточку промываю. Беру цвет, который называется охра, и рисую рядышком второй домик. Окошечки двери мы обязательно прорисуем, но чуть попозже. Набираем зеленый цвет на кисточку и намечаем следующий домик. Он у нас будет уходить за край листочка. Промываем кисточку. Теперь берем темный красный цвет и рисуем еще один домик.
Промываем кисточку. Берем кисть потоньше. Набираем салатовый цвет. И рисуем последний домик. Кисточку промываем. Пока наши домики подсыхают, набираем коричневую краску и рисуем кораблик. Кисточку промываем. Берем тонкую кисть. Снова набираем коричневый цвет и рисуем крышу одному из домиков. Другому домику крышу сделаем фиолетовой. У красного домика будет черная крыша. У зеленого синяя. Второму домику зелененькому также сделаем крышу синим цветом. Кисть промываем. Берем кисточку пошире. Снова набираем коричневый. И рисуем двери в одном из домиков. Добавляем немножко черного на кисть и рисуем двери в другом домике. Кисточку промываем. Берем тонкую кисть, смешиваем темно-серый цвет. И подчеркиваем набережную. Добавляем лесенку. Которая спускается в воду. Берем кисть потолще, набираем красный цвет и добавляем несколько спасательных кругов. С одной стороны от лесенки и один с другой. Кисточку промываем. Смешиваем охру с белым. И продолжаем прорабатывать лодку.
Берем кисть пошире. И рисуем нашей лодке рубку. Набираем темный синий цвет на кисть и рисуем окна. Одно окошко делаем одним мазком. Промываю кисть. Беру самую тонкую кисточку. Набираю белую краску. И добавляю полосочки на спасательных кругах. Кисть промываем, набираем черный цвет и прорабатываем детальки на корабле. Снова набираем белую краску и рисуем канаты. Берем темно-серый цвет. Добавляем еще одну лесенку. Берем кисточку пошире. Набираем коричневый. Смешиваем с темным синим. И рисуем крышу рубки нашего корабля. Добавляем окна. Промываю кисть. Беру самую тонкую кисточку. Смешиваем белый с охрой. И добавляем полосочки на корабле. Можно написать также название корабля. Смешиваем светло-серый цвет, белый с черным.
точечками украшаем набережную. Промываю кисть, смешиваю темный синий с коричневым и рисую две двери в красном домике. Кисточку промываю. Берем снова зубную щетку. Набираем на нее немножко синей краски и проходим по низу корабля, чтобы его захлестывали волны. Теперь проработаем окошечки. Кисточку промываем. Берем белый цвет и выкладываем на палитру. Белым цветом начинаем выделять окошечки сверху и снизу. Добавляем еще немножко краски и продолжаем. Работаем кончиком кисточки. Одну линию старайтесь два раза не наводить. Набираем на кисть черный цвет, добавляем несколько элементов на лодке и добавляем трубы в домиках. Смешиваем голубенький. И выделяем волны на переднем плане. Добавим на щетку больше белого.
Наше море готово. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки.